Представь ситуацию. Сидишь себе спокойно дома, листаешь видосы и вдруг слышишь стук в окно. Ну, думаешь, кто-то решил тебя так позвать. Встаешь и по пути к окну понимаешь, что ты живешь на 10-м этаже. И никто не мог постучаться к тебе со стороны улицы. Тебя охватывает страх, смятение. Ты осторожно подходишь к окну, еле-еле приоткрываешь шторку, но там ничего нет.